Откуда же берется коклюш? Кто бы мог подумать, что в 2025 году это распространенная детская инфекция. Итак, история с приема. Октябрь, пятиклассник, начинает кашлять. Идет к участковому врачу и получает ингаляции. От ингаляции лучше не становится. Он сидит дома, а его старший брат ходит в школу. Начинает тоже подкашливать, но не сильно, поэтому продолжает ходить в школу. Спустя время младший приходит ко мне на прием. Общаемся с мамой, выясняем, что как, и я начинаю подозревать коклюш. Ребенок не привит. Назначаю антибиотик, мазочек из горла, они уходят. Спустя время узнаю, что мазочек пришел положительный, и всем контактным тоже нужно полечиться. Они идут к участковому, участковый говорит, что этот мазочек фигня, вообще надо брать кровь, мазок не работает, ненадежный, можно положительный. Окей. Старший все еще ходит в школу. Сдают мазок старшему, там тоже коклюш. Все получают антибиотик, родители получают антибиотик, но старший уже походил в школу и распространил эту бактерию на окружающих. Кто-то из них тоже заболеет коклюшем. А коклюш, если вы не помните, это месяца 2-3 такого изнуряющего кашля. И потом еще после каждой ОРВИ, при каждой ОРВИ кашель может быть достаточно сильный, до рвоты. Что с этим делать? Получить дозу прививки от коклюша перед школой, 6-7 лет, сделать плановую ревакцинацию. Если вдруг вы сделали просто АДСМ, то можно в любом возрасте получить ее. А взрослые должны прививаться от коклюша дифтерии столбняка каждые 10 лет. Ваше здоровье в ваших руках.